Здорово всем, ребят! Приветствую вас на канале Пещерка Шнырей. Это второй канал с нарезками, который делают крутые ребята, так что поставьте обязательно свой царский лайк под этим видосом и подписывайтесь на канал. А среди всех комментариев, которые вы напишите под этим видео, мы выберем одного победителя, которому подарим 500 золота. Вам всем приятного аппетита и просмотра. Do damage. Пау! И не надо будут субтитры. And all about what Что он говорит? Overwhelming fire is intended to be a fun mode and all about what if. It's about experimentation and crazy ideas at its very core. Such as, what if there was an autocannon arty? While yes, it will feature autocannons, we intend for this mode to be more an enhancement to our usual fun events, finding new and fancy ways we can experiment and play with new mechanics and weird tank combinations, like this abomination. Блять, ему могли микрофон купить нормальный? Это просто невозможно слушать. For the event, you will be able to drive and experiment with 8 different vehicles. We will have all sorts of cannon and gun types for all, each with their own interface and cool visual effects. Which means you have to ask yourself just one question. Do I feel lucky? Well, do you? And before any of you start getting overexcited, these tanks are intended to be fun and experimental only, not a precursor or plan for future tank release and designs for the live server. Sorry to ruin your dreams of roleplaying as an A10 Warthog on tracks. Короче, будет новый режим аркады, где будут ездить пулеметные танки, будет 8 разной техники, будет Йох, будет Яга, будет ЕБР, будет ТВПшка, будет там какая-то типа БЗ, ну не БЗ, а как-то Бизонте какой-то и вот так далее. Ну и короче, буду все ездить стрелять с пулеметов. Чисто развлекательный режим, как я понимаю. Get ready for the awesome Waffenträger game mode. It's crazy, chaotic, and a fun experience. Ermelinda is back, and she's all set to create mayhem on the battlefield. You might already know her, but if not, you'll quickly get to know this infamous driver and her legendary tank. Say hello to Hannelore, Ermelinda's older sister, who has now joined the Alliance. With a new ally, the Alliance also has a new commander, Yana, to aid the fight against the machinations of Maximilian Leonard von Krieger, Witthofen, Baron Zuckerberg. This game mode will feel Но like в Афендрагене появляется новый танчик, ТВПшка. With new exciting twists and updates to keep things fresh. And if you're a newer player, get ready for some wild and enjoyable mayhem in this mode. Семейка шизиков расширяется. Да-да. We've heard your request and we're thrilled to announce the return of Mirny 13. Мирн 13 после него будет после Вафентрагера. This upcoming episode will serve as the epic conclusion to the currently planned trilogy. However, the future of Это будет последний сезон Мирного 13 и Вафентрагена. We'll have new enemies and bosses. Будет завершающий третий эпизод. Previous years, they will be mobile, agile and hostile. They will be cunning and full of menace. The Immortal, with its amazing soundtrack, will make a return, but he's got some backup this year, with a different boss for players to face at each of the three difficulty levels. Будет. I can't share their official names yet, you can say hello to Rob and Fluffy. Роб и Флаффи будут, короче, на разных уровнях сложности будут свои боссы, и каждый из них будет по-особенному убиваться. Find them a little less intimidating with these names, and perhaps you want to drop a comment down below and give us your nickname for these beautiful new creations. The plan is that these different bosses at different levels will keep the gameplay challenging, but not repetitive, as you develop your skills and tactics. Блять, Dark Souls какой-то. Remember. The key to success is to dodge, duck, dip, dive, and dodge those enemies. We're also going to introduce new mechanics that will allow you to deal with these dynamic and dangerous moments, like the ability to become invisible to the enemy or improve your reload speed. Новые способности появляются, способность стать невидимым для противников, вот этих красных ботов, а также быстрая перезарядка.
Let's hope for a nice conclusion to the story arc for our characters. But again, you never know. It's not the first time we've been surprised by the Immortal. Спасибо всем, кто принимал участие в прошлой разведке боем. К концу года случайные события появятся в случайных боях с пометкой «Карты в разработке». Вы сможете убрать их из ротации, но по умолчанию они будут включены. Это новое поколение карт призвано сделать случайные бои динамичнее. События могут произойти в любой момент сражения. Обычно в первой его половине, но могут и не случиться вообще. Объекты и эффекты случайных событий будут более детализированными и зрелищными, чем в разведке боем. В некоторых местах они существенно изменят ландшафт карты. Здесь вы можете видеть разницу на Химмельсдорфе. Зона события будет доработана визуально. И вместо красной линии появится красный туман, который обозначит опасную область. Еще одно изменение зоны события связано с находящейся в ней техникой. Машина будет уничтожена только в том случае, если столкнется с большим главным объектом. Например, если он упадет прямо на нее. Если объект или его обломки приземлятся рядом с техникой, то урона она не получит. Это значит, что у вас будет шанс выжить, даже если вы не покинете опасную зону. Мы также улучшили сам запуск случайных событий во время сражений, основываясь на тестах и ваших отзывах. Надеемся, что они станут динамичнее и не будут мешать бою. Над новым поколением карт работает много людей и вкладывается много ресурсов. Но о старых локациях... Поэтому купите наш новый премиумный танк. В жопу Риотор. Новое поколение премиумных танков способно вымыть из вас как можно больше бабла. В жопу Риотор. Покупай на World of Tanks прямо сейчас. И необходимости их постоянной доработки и ребаланса мы тоже не забыли. Мы работаем над балансом примерно 10 карт, чтобы улучшить геймплей на них и уравнять шансы на победу для обеих команд. На некоторых боевых локациях произойдут крупные изменения, на других — чуть более скромные, в зависимости от показателей эффективности и, конечно, ваших отзывов. Вот подробности. Сильнее всего изменится перевал. Зона столкновения тяжелых танков будет расширена. А обе полки на господствующих высотах переработаны и расширены. Какой-то, блядь, башмак, что ли, или пенис, блядь, я не знаю. Ладно, смешно выглядит. А обе полки на господствующих высотах переработаны. Появятся новые укрытия. Наконец-то. Некоторые зоны будут изменены для обеих команд. Например, мы сократим возможности прострелов при начальном разъезде, блядь, с обеих сторон карты. Наконец-то! Господи, блядь! Сука, 10 лет я ждал этих изменений, блядь! Почему это нельзя делать раз в полгода, ослы? Дзянки тоже будет во многом улучшено, начиная с расширения зоны завода. Это необходимо для усиления левой стороны и даст возможность игрокам... Господи, блядь, сердце! Сейчас остановится! ...эффективнее использовать броню на новых позициях. Дождались! Деревня также была расширена, а яма смерти теперь лучше защищена от прострелов... Господи, дождались! ...с базы. На Устричном заливе сбалансированы прострелы, артиллерии и позиции для снайперских и засадных машин. Чё нахуй? А зачем вы открыли эту область? Нахуя её открывать? Эта точка, блядь, и... Что? Вы чё, блядь? Эта точка и так была неиграбельна. Потому что ты не можешь проехать, блядь, по прямой линии, просто тебя ебут со всех сторон. Из осадных машин. А, ПТ-шечкам надо.
а надо ПТ-шечкам! А спуска здесь не нужно сделать тогда, чтобы подняться или съехать вниз. А, ПТ-шечкам надо, ну тогда ладно. Если тогда ПТ-шечкам надо, так давайте, блядь, мы вообще нахуй все кусты уберем, блядь, чтоб ЛТ светили, блядь, и нас просто ебали со всех сторон. Вот это круто. Кроме того, для этой техники улучшены начальные разъезды. Что это? Кроме того, для этой техники улучшены... Что изменилось? Я не понимаю. Кроме того, для этой техники... Начальные... Что изменилось? Кроме того, для этой техники... Слева ничего не поменялось. Блять, я нашел! Они мох добавили! Вот, видите, мох возле камня, вот здесь. Желтым объем. Блять, они мох добавили! Ебать! Они реально мох добавили. А! Я нашел третье отличие. Вот пальма. Вот, парни, пальма. Смотрите, пальма, вот здесь. Смотрите, уголок пальмы, видите? Сверху. Пальмы три, а тут две. Поняли? Пальма. Пальма. Все, три отличия. Все, голда моя. Слушай, ну это достойное изменение. Это пиздец. Вот так. Начальный раз. Wargaming заботится о нас, загадки задает. Вот такие вот видали, парни. Съезды. 10 лет работы. Правки также получили Рыбацкая бухта. Мураванка. А-а-а. Утес. Life Ox. Ласвиль. Типа более Энск, широкие дороги? И линия Зигфрида. А что на линии Зиги сделали? Ладно, вы также очень заинтересовались новыми машинами. Я пиздец какой заинтересованный вот этими вот, блядь. Это самое лучшее, что вообще могло бы, блядь, быть. Это просто шок. Я такое удовольствие сейчас получил. Нашего прошлого видео. Поэтому представляем вам раннее превью ветки японских тяжелых танков. Новая ветка танков в разработке будет сильно отличаться от нынешних японских тяжей во главе с Type 5. Ветка Type 71. А Type 5 апнут? Один. Выглядит более современно и технологично. И лично мне очень нравится внешний вид этих машин. Хотя я люблю большие квадратные конструкции с прямыми линиями. Новые танки будут сочетать в себе мобильность и живучесть, а высокоуровневые машины получат гидропневматическую подвеску. О, это прикольно. Но что еще важнее, у них будет новая интересная механика орудия. Охлаждение пушки даст вам выбор. Стрелять чаще с обычным разбросом или подождать немного перед выстрелом, чтобы улучшить точность. Охлаждение орудия занимает немного больше времени, чем его перезарядка. Базовый разброс этих тяжелых танков сравним с другими ТТ соответствующих уровней. А механика появится лишь у некоторых машин в ветке. Прикольно. Вместе с новой механикой орудия и регулируемой подвеской вы получите... Подожди, это как работает? Типа, у них перезарядка 6 секунд, например, да? Но если хочешь, типа, конечную точность, то есть ты вот перед... Как... Подожди, как это работает? Типа, у тебя вот перезарядка 6 секунд, да? Ты вот зарядился, потом плюнул выстрел, через 6 секунд... И у тебя, типа, увеличенный разброс, да? А-а-а, я понял. Короче... У тебя, типа, урон 440 с выстрела, например, и перезарядка 7 секунд. Но если хочешь, типа, стрелять каждые 7 секунд, у тебя будет большой прицел. Но если хочешь, например, стрелять, со стандартным сведением, то тебе нужно подождать, например, 9 секунд. Походу так, да?
6 секунд разброс больше, 8 секунд точнее. Да. Отличный от обычных тяжей геймплей. Цель этих танков — быть универсальными. На них приятно играть, и в то же время они не раздражают, когда действуют против вас. Охренеть. Больше информации... Нихуя себе не раздражают, когда действуют против вас. Мне кажется, это вообще имба тотально. Во-первых, гидропневматическая подвеска изначально предполагает имбу. Ну, это факт. Но гидропневматика изначально дает тебе больше УВН, чем у другого танка. Если у них будут броня башни, значит, они автоматом имба становятся. Автоматом. А если они в упоре еще будут перезаряжаться 6 секунд с альфой 400 в упоре, то это пиздец будет. Полный, блядь, разъеб. Если они будут 6 секунд в упоре перезаряжаться и 8 секунд на дистанции, это будет пиздец. Просто полный, фу, просто развал. Появится, когда машины отправятся на супертест в сентябре и станут ближе к релизу после... Наверное, да. Вот Белыч пишет правильно. Типа, если 6 секунд подождал, точность 0,4. Подождал 9 секунд, точность 0,3. Наверное, оно так. Типа, стреляешь каждые 6 секунд с точностью типа 0,5, ждешь дольше, то точность 0,3 становится. И она, типа, пропорционально резко, типа, сужается. Типа, такая, хоп, резко будет. Ну, типа, как у СТРВшки, когда переходишь в осадный и пешеходный режим. Выхода ветки британских колесных средних танков. Многие спрашивали про экипаж после того, как мы сообщали о нем в последний раз. С тех пор мы провели серьезную работу, чтобы учесть ваши отзывы. Мы все еще на ранней стадии разработки, поэтому изменения появятся не раньше весны следующего года. Однако некоторыми важными моментами мы уже хотим поделиться. Берем экипажи, обученные не на 100%, чтобы взаимодействие с экипажами стало удобнее и... Короче, все экипажи, которые у вас были в ангаре, не 100%-ные, на танках разных, они удаляются нахер и переходят в книжки. И приятнее. Все экипажи будут обучены на 100% для машины, соответствующей... И все экипажи, которые подходят к тачке... Если они у вас сидят на машине, они обучаются автоматом до 100%. То есть все экипажи в казарме, которые сидят, и которые вы не используете на машинах, они все нахуй улетают, не 100%-ные. Они все улетают в книжки, а экипажи, которые сидят на машине, они до 100% апаются. Походу так. И их специализацией. Походу так. Мы знаем, что игроки потратили много времени и сил на свои экипажи, особенно на их обучение. Опыт, который был заработан для обучения 50% экипажей до 100%, будет добавлен к опыту экипажа. Изначально все экипажи будут стартовать со 100%. А тот опыт, который вы качали с 50% до 100%, его кидают вам в перк. Все, понял. Короче, все. Теперь, когда вы покупаете экипаж, танк, у вас сразу же будет 100% экипаж. А все те игроки, которые качали, блядь, 13 лет экипажи с 50% до 100%, они получат себе прибавку к процентам перков, которые у вас сейчас качаются. Вот так. Это... Ну, в целом, это нормальная тема для... для новичков. Ну, для нас тоже минусов нету пока. Пока из того, что я вижу, для нас минусов нету. Изменение уровня обучения экипажа означает, что вы больше не сможете пересаживать экипажи на исследуемые машины, для которых они не обучены. Понял. Имеется в виду, что когда вы могли ехать в бой с красным экипажем и играть в бой с красным экипажем, теперь этого сделать нельзя. То есть теперь, когда, смотри, типа прикол в чем? Например, я хочу пойти в бой на Е75, я возвращаю экипаж, и я могу пойти в бой вот с этим красным экипажем. Больше я так сделать не могу. То есть мне его нужно обязательно обучить на танк. Поняли? Потому что экипаж привязан к танку. И с красным экипажем я больше не смогу выходить в бой. Учены. Походу так.
Я правильно понял или неправильно, бля? Плюс чат, если правильно, минус, если неправильно. Мы также работаем над новой инфостраницей, на которой вы сможете ознакомиться с событиями, обновлениями и функциональностями, которые появятся в World of Tanks в следующих месяцах. Я не такой тупой. Так вы будете в курсе предстоящих активностей и не пропустите что-то крутое и захватывающее. О, это, кстати, я знаю, прикольно, что любители компаний на глобальной карте это точно оценят. О, это, кстати, так что прикольно. Не забывайте заходить на инфостраницу, чтобы всегда быть в курсе новостей и событий в World of Tanks. О, это, кстати, хорошая тема. Спасибо всем, кто посмотрел это видео. И прежде чем вы отправитесь на заслуженный летний отдых, я хочу заверить вас, что мы постоянно работаем над очень чувствительным и важным вопросом, а именно ребалансом техники. К сожалению, сейчас я не могу поделиться с вами информацией, потому что работа и обсуждения продолжаются. И очень хочется сделать все правильно. Но мы точно поделимся с вами свежими новостями о ребалансе в следующих месяцах. А пока жмите лайк, подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые видео. И, пожалуйста, оставляйте комментарии и вопросы по любой из тем, которые мы с Александрой только что обсудили. Увидимся в следующем выпуске. Хорошего всем лета. До скорого.